бывает арбитр, ну, я скажу честно, там уж, когда набегаешься там туда-сюда, и просто свистнешь в центре поля, чтобы просто перевести дух, там, ну, чтобы ясный взор, условно говоря, было. Бывают такие моменты, то есть у меня были, я не скрываю, то есть, да, там, когда просто дал фол, там, 10 секунд тебе паузу, и ты там ну, в нормальное состояние себя привел. По моим впечатлениям, особенно вот сейчас с присутствием и наличием этого ВАРа, у судьи, я так понимаю, есть возможность дать игрокам понять, что он вот общается с помощником, и это какая-то пауза. И то есть, получается, очень рваный ритм. Помню, в Сочи, когда я играл, и у них было много возрастных игроков, мы играли на выезде там с «Динамо», и просто каждые 20-30 секунд вот какой-то мелкий фол незначительный. И этот ритм игры, как бы он сбивается, и он, ну, по моим ощущениям, на руку, например, Сочи, потому что там много возрастных игроков. Если мяч будет в игре находиться, там, не знаю, без пауз 5-6 минут, то им, наверное, будет сложнее, преимущество будет у «Динамо». Но как бы, но это преимущество мы не можем реализовать никак, потому что постоянно какие-то фолы. Ну, конечно же, в этом моменте я бегаю и понимаю, что, или там допускаю, что, возможно, судья это делает умышленно.